Hi everybody, I'm Arsen Julfalakyan, and this is new project from United World Wrestling Asia, Coach Traveler. Right now we are in Kazakhstan, city of Almaty, so let's start the program. In Kazakhstan, there are a lot of sightseeing. As far as we are in Almaty city, we have decided to visit few most notable areas of this region. And right now we are in Shimbolak. It is a ski resort just in 25 kilometers away from Almaty city. And it's the largest one in Central Asia at an elevation of 2,200 meters above sea level. Shimbolak was discovered by amateur skiers in 1940s. Starting from 1961, Shimbolak hosted several USSR championships and international competitions. During this time, various commodities were built, including restaurants and hotels. In 2011, Almaty hosted Winter Asian Games. And I can assure you, this place is really amazing, with breathtaking views, beautiful and different ski slopes and high service. Really worth to visit. After Shimbolak, a skiing resort near Almaty city, we are moving to Koksai, another must-see in Kazakhstan. It is 300 kilometers far from Almaty, but the destination worth it. Here, a very beautiful lake among mountains, and now it's still cold. It's covered with ice, as you see, but soon it will melt and you can see beautiful colors of water. I heard that here you can have horse ride tours, jogging, photo with animals. So a nice place for gatherings with family and friends. Another amazing place in Kazakhstan. The weather is really very windy. I don't know if you feel it or not, but it's very hard for me just to stay and speak. But look, try to guess where I am. I'm not going to tell you, write in the comments. Some similar place over the world looks like this. Also in Lion King. Have you seen the movie, the cartoon? Looks like there. But the place is amazing, really. Must see. I am in a traditional Kazakh hunting. For more than two centuries, they have hunted on a horseback with trained golden eagles. They were hunting rabbits, foxes, and even wolves, and used their skin in traditional Kazakh clothes. I am really very scared now, but let's see how it works. I'd like to tell you about the wrestling history of Kazakhstan. This country is the birthplace of numerous stories and legends about brave warriors whose fame spread far beyond the Kazakh steppes. Not a single festivities were complete without competitions of wrestlers and performances of heroes. Balvan Sholak and Kazymukan Munaitpasov have a special place in the heroic history of Kazakhstan. These athletes won a huge number of international prizes. Munaitpasov received the honorary title of Batir of the Kazakh people for his numerous services. In 1964, Greco-Roman wrestler Anatoly Kolesov became the first Olympic champion of Kazakhstan and honored master of sports of the USSR. Since his medal, the treasury of gold awards of Kazakhstan began to rapidly replenish. Thus, Valery Rizantsev, Jacques-Élie Kouchkempirov, Shamil Serikov, Anatoly Nazarenko, Igor Rastotsky, Daulet Turlikhanov, Yuri Melnichenko, and Maulet Mamirov, and many others became numerous world medalists and Olympic winners. As I've mentioned earlier, we are in Kazakhstan, just left Almaty and heading to
Taldykurgan to meet our first hero. On the way to this city, we made a short stop in Kapchagai. Kapchagai is like a small Las Vegas in USA or Macau in China. So a lot of people coming here to play casino. And here on my backside, you can see very beautiful landscape. So stay with us and wait for good shots. So we meet Tenizbayev Nurbakhyt, our hero in Kazakhstan, a world medalist, Asian champion, Olympic silver medalist, and now he is the chief of Almaty region of sport. So let's see what he prepared for us as a guest. Нурбакхит, расскажи, где мы находимся, пожалуйста. Арике, это наш областной центр. Здесь все соревнования здесь проходят, международные, республиканские. В этом зале где-то 18 видов спорта культивируется. В одно время они занимаются. Здесь теннис, тяжелая атлетика, волейболисты, даже это бильярдисты. Все есть здесь. Я тебе покажу. Сейчас пройдемся и увидимся. Кстати, заметил медаль. А это значок заслуженного мастера, да. Очень красиво выглядит. У нас в Армении. За нас выступаем, я тебе даю. О, сейчас вот друг звонит, я тебе покажу. Это Марглан. Наке, узнаешь чемпиона? Здорово. Это Марглан, друг. Вот, видишь, доехали. Уже нахожусь у вас. Собираюсь сейчас на ковер выйти. Уговариваю. Короче, Марлан, все выйдем, кем если бумать. Что-то у него сейчас настрой хороший очень. Очень-очень так настроено. Приехали. Рабочее состояние. Вот здесь джудоисты, тренер, тренируется у нас. Молодцы. Вот, например, вот тренер, у него это ученик, серебряный призер Олимпиады, Пекинской Олимпиады. Здравствуйте. Все, Рубен. Я Арсен. Саша, тренер у нас. Рад быть у вас в гостях. Хороших вам тренировок и много побед. Удачи. Увидимся. Всем привет. Арике, здесь все наши тайквондисты сборной области. Здесь хорошие, это все победители республиканского чемпионата и призеры Азии, чемпионы Азии есть. Они здесь готовятся. Удачи вам. Много побед. Вот очень приятно вот в таком состоянии находиться. Вот я пришел, увидел, какие условия у вас. Реально очень впечатляет. Мотивирует на тренировки, так что давайте много побед не только на национальном уровне, но и на больших, на международных аренах. Очень красивый вид спорта. Вперед! Удачи! У меня сын подогнал, да? Отлично. Вот, да, наше? Наше родное. Да. Дзюдо тоже. Молодежь здесь дзюдо. Да, дзюдо заняло. Самбисты, все там. После них это единоборство заходит здесь. Ага. Да, очень люблю ваш вид спорта. Вот когда у меня спрашивают, если не борьба, на какой вид спорта, я всегда говорю дзюдо. Отличный вид спорта, сильно воспитывает. Так что удачи и успехов. Спасибо. Огромное место вообще. Ну, как видишь, вот такие здания. Прям хочется выйти на ковер, тренироваться. Даже если не твой вид спорта, все равно дух вот охватывает. Вот теперь здесь наши все. Греки. Здравствуйте. Здорово, дорогой. Здравствуйте. Наконец дошли до родного спорта. Юношеские молодежные сборные здесь сейчас находятся. У нас сейчас завтра сборная начнется здесь. Тут и делаете сборы, да? Чигиттер, бүгін қонақта бізде әлем чемпионы, Олимпиада жүлдегер, Европа чемпионы Арсен Джулфалакян деген жігіт. Спасибо. Көріне, бұл жігіттен қазір келеміз, орталарыңа мастер-класс көрсетеміз. Әлем чемпионы болу оңай емес екенін білесіңдер, қазір көресіңдер. Міне, осында еңбектің арқасында өздерің сияқты шыққан азамат. Бүгін арнайы келіп отыр грек-рим күресіне осы жерге. Так что сделаем
Мастер-класс, да? Да, сейчас. Интересно. Сейчас переоденемся, придем и посмотрим, кто кого. Хайсен Крузешнер, кто будет бороться с ним? Есть тут? Вот уже там. Да? Я вижу напряженные, вот готовые, да, сразу порвать. Молодцы. Реально, ребята, вот я сейчас ходил по всем залам, очень хорошие условия, смотрится, и вот дзюдоистам тоже говорил, хочется прямо на ковер выйти и тренироваться, так что давайте, отличный вид спорта вы выбрали, сейчас тоже переоденемся и немножко так потренируемся вместе, да, с удовольствием. Всегда приятно стоять на этом родном ковре, где бы это ни было. Если борцы поломанные уши, значит, всеми друзья, братцы, без разницы, какая страна, какая нация. Так что сохраняйте эти традиции, эту дружбу. И всегда как можно больше имейте друзей из разных стран борцов. Это всегда помогает. Әлемнің әйгілі балуаны Арсен Джулфалакен елімізге келіп қапты. Азия құрлығының федерациясының жобасы бойынша күресті дамыту сапарымен келіп отыр. Бұл жігіт өзі әлем чемпионы, олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, өзінің тәсілдерімен осы біздің жас балуандармен бөлісіп үйретіп жатыр. Арсен Джулфалакен сияқты балуандардан әдіс үйреніп атса, біздің жас балуандар келешекте әлем біріншілігінде, олимпиада ойындарында біздің көк туымызды желбіретті деген ойдамын. Just 3 minutes before we are done with wrestling, and right now we're gonna play football. In your comments you can write down who is your favorite football player, and let's see who will win today. Арике, как у тебя ребро? Не болит? Он такие вещи говорит, что я не могу серьезно сидеть. Поймал момент. Как, знаешь, что отвечать не вариант, да? Сижу, я извиняюсь, я серьезно. Когда вот в 2004 году мы находились на сборе в Алуште, мы после тренировок ходили вот возле стадиона и смотрим, ты идешь по юношам, чемпион мира или чемпион Европы, чемпион не знаю. Европы только стал, и да. Смотрим, такой физически хороший там, видно. И с тобой мы сфотографировались тогда. Да. Сейчас вот это фото показывал мне дома. Интересно будет очень увидеть, потому что очень хорошие воспоминания с теми временами, как с такими великими борцами казахстанскими я тренировался. Мельниченко, я помню, он тогда еще готовился, тренировался, тренировал уже Махитар Манукян,
Мы из одного города, из Гюмри, Ленинакан, так что очень хорошие воспоминания, связанные вот из этого сбора, с вашей сборной. 2018 года сейчас возглавляю управление спорта Алматинской области. Здесь у нас регион очень большой, здесь более 2 миллиона населения. Наши спортсмены, олимпийские чемпионы, чемпионы мира, у нас очень много. Но ты получил серебро, расскажи, как сейчас? В 2008 году в Пекине, когда я выиграл схватку за бронзу, я вот этот момент никогда не забываю. У меня сердце стоит, вот помню, каждый миг помню. Я когда вот на первую олимпиаду готовился, я думал, там выиграю. У меня такой это настрой был. Но после 2004 олимпиады я уже на следующую олимпиаду каждый день готовился, себе настраивал. Не надо вот это серебро. Я знаю, что я там выиграл бронзовый медаль, но решение Олимпийского всемирного комитета, но мне поручили серебро. После этого ничего изменений не было, медаль серебро стоит у меня, но я помню, когда третье место. У нас, когда я в ауле рос, я в семье 10-й мальчик, но у нас кроме борьбы ничего не было там. У меня первый тренер Жумахан Турганбек. Когда я в 5-м классе был, прямо в класс зашел и объявляет, сегодня мы открываем борьбу греко-римскую. Кто хочет, давайте приходите в спортзал. И с этого дня уже я начал ходить в борьбу. В 1998 году я переехал в город, я забрал дядя там, в городе работал, я в поселке был. Там Давлет Палатович Труханов, наш знаменитый батрага, он открыл там свой клуб профессиональный, Давлет Шаркент называется. Туда переехал, и там у Худайберген Агимова, второй тренер, который у него занимался. И там дальше пошел на... После 11 класс поступил в Алмате республиканский спортколлеж-интернат, там учился. Там у Казбека Карамулина занимался. После этого Центр олимпийской подготовки Нурун Сапарович Дюсенов у него занимался. Братья занимались борьбой. Отец мой, он кокпар играл. Кокпар это национальная игра у нас на коне. И, наверное, сегодня мы пойдем посмотрим, я прав? Ну, сегодня я тебе покажу нашу национальную игру. Кімдер келеді? О, тамақ келеді кімдер? Қана, бисміллә, сәлді кімдер башы. Опа, это национальное блюдо, бишпармақ намайдсы. Эри, это специально для тебя приготовила оно. Что это? Называется карн бурме. У нас разных регионов, это, короче, по-разному подают. Я тоже решила иначе подать. Там голова. Подают уважаемым гостям. И тазовая кость тоже уважаемым гостям. Я подала внутри карн бурме. Это тоже национальное блюдо. Баранина. Наверное, в Штатах не поймут. Да, это, я думаю, во многих странах не поймут. Это что-то очень особенное. Потому что там очень много витаминов. Ух ты. Я так чувствую, что если так будет питаться каждый день, то точно, как говорит, потом будешь думать, как форму держать. Давайте компот номер. Или сок? Сок. Да. Готовит традиционное блюдо из мозгов. Баран. Барашки. Мипалау. Как? Мипалау. Мипалау. Все надо смешать, да? Карандар. Теперь у нас вот это называется сатура.
Что? Асанту. Кушай. Асанту? Вот так. Да, асанту вот так. Ага. Тебе. О. Да. О, вот так. Да. О. Давай. Ну так. Интересно. Вкусно? Так смешанно вкуснее. Да? Вот когда все смешано, оно не очень такое жирное. А когда по отдельности, есть места, которые очень жирные, и не можешь просто глотать. У нас по традиции дорогому гостю, уважаемому другу, одевает шапан. Давайте. Шапан от нашего. Спасибо большое. Шапка красиво сидит. Дастырымыз бойынша Қазақта көшпен халықпыз, көшпенділерді бір келген қадырлы қонақтарға шапан жауып, басына малақай кигізіп жатады. Алыстан келген қонағымызға бас киім кигіземіз. Айтсаң, өзіне. Спасибо. Все, теперь готов. Охотиться. Голова, самый человек, вот самый главный. Голова, да, он должен быть целый. Спасибо большое. Спасибо. So look where we are right now. We are in a tournament of pokpar, traditional sport for nomadic people. And it's really amazing. As they explained me briefly the rules, it's very close to rugby. The main idea is to lift up the body of the goat from the ground and then score with it. And look how amazing is it. It is. You see a lot of power, you see a lot of speed, and now I want to get closer to Nurbakhyt and ask him to explain to me shortly more about these rules. Let's go. Я как раз вот сейчас смотрю и сказал, какая скорость. Какая сила, какая выносливость, чтобы это все держать. Я прав, это все есть. Ты же сам на себя замечал, так как ты пробовал. Очень нелегко здесь. Я трудно. Вот это вижу. Но здесь все тело двигается, все тело подключается. Физика, функционалка, еще ты должен наконец там себя хорошо чувствовать. Надо. Поэтому здесь самые сильные, вносливые, еще там, которые на коне хорошо играют, они только смогут играть вот эту игру. Молодцы, молодцы. I'm wearing Kazakhstan national hat. And we are going to ride this cute horse. This white one is mine. This everything is very, very interesting. My shoes, especially for riding a horse. So stay with us, as we promised. It will be very, very interesting. This is the project of United World Wrestling Asia, Coach Traveler. I am Arsen Julfalakyan, and today we are at Guzel Manyurova, three-time Olympic medalist, Vice President of Kazakhstan Wrestling Federation, and member of United World Wrestling Women Commission. Привет, Guzel.
Расскажи о медали. У тебя их много-много. Конечно, самые главные олимпийские. Вот я вижу сразу. Афина, Рио и Лондон. Ну, на все волю Всевышнего, наверное, так было суждено, что после Афин через 8 лет в Лондоне удалось завоевать медаль для Казахстана. В завершении своей карьеры в Рио-де-Жанейро в 38 лет мне удалось опять, как в 2004 году, через 16 лет закончить тем, с чего я начала. Поэтому, конечно, серебро для спортсмена – это обидная достаточно медаль, потому что в финале, получается, он проигрывает, бронза, она более радостная, потому что за нее ты выигрываешь. Вот. Но, подведя итоги своей спортивной карьеры, я думаю, что, придя в 22 года в борьбу, через 2 года став серебряным призером, через 16 лет став еще раз серебряным призером, я думаю, что это просто чудо. Достойная, да. Достойная, для меня достойная карьера, потому что раньше я занималась вообще айкидо, угу. В котором нету соревнований. В общем, мы решили, что на этом хватит, потому что я каждую Олимпиаду говорю, что попробую до золота. Ну, вот сейчас мы поставили точку. Также здесь есть медали с чемпионатов мира, с чемпионата Европы даже, когда я боролась. Вот. Это тоже 2004 год в Хапаранде. С азиатским. Это 72, я всегда боролась 72. И место? Место первое, вот она золотая, золотая. Да. Ага. Сразу после Рио ты закончила спорт. Да. Больше не боролась. У меня была серьезная очень травма. Практически в Рио я боролась на одной ноге. Но это знали только наши врачи. На лицензионном турнире меня травмировала японская спортсменка. И у меня практически полностью была разорвана крестообразная связка. Мне сказали, делай операцию. Ну там за 4 месяца до Олимпиады какая операция? Ты не сможешь. Но в это время повезло. Здесь была реабилитолог из Польши. Она меня восстановила. И действительно были сильные боли, я боролась трех на коленниках и не могла садиться на это колено. Но вот на все, видимо, воля Всевышнего, если суждено, то ты на одной ноге дойти до можешь дойти. Да. Ты же в четвертом выступала за Россию. Да. А потом уже... В девятом я перешла за Казахстан. В девятом. Мы всю жизнь, ну, 6 лет практически, да. Родители переехали с Байконура. Они работали на Байконуре, кстати, в Казахстане, пока Союз не распался. И оттуда уехали в Москву. И мне сейчас папа иногда шутит. Вот вернулась на свою родину. Мы с мужем, как борцы, как спортсмены, люди решительные, все бросили, оставили в Москве, в России и уехали в Казахстан. Было несколько стран на выбор, но после того, как мой переход состоялся именно в Казахстан благодаря двум людям, это Давлет Булатович Турлыханов, которому я безмерно благодарна, который для меня... пример как в спорте, так и в жизни. Он единственный министр спорта, спортсмен. Вот. Ну вот на моей памяти, я сейчас навскидку никого больше не вспомню в мире. По-моему, это единственный спортсмен, который смог стать министром, работал, при котором было столько сделано для развития спорта, в том числе борьбы. Вот. И второй человек – это мой личный тренер, Влад Укбаевич Абдрахманов. Вот. С 2010 года. Мы живем в Астане, и я думаю, даст Бог, и дальше будем жить. Да, это вот моя вторая родина. Родину, наверное, не выбирают так же, как и родители, но вот для меня Казахстан – это комфортная страна для проживания. Здесь менталитет близок мне, люди близкие мне по духу. Здесь каждого спортсмена практически знают лицо. Вот сколько уже лет прошло, да, после Олимпиады, все равно подходят люди, узнают. Говорят спасибо за схватку, за выход в финал, где оставалось 20 секунд, мне удалось выиграть. Вот. И, конечно, очень приятно это. В Казахстане борцов, боксеров и другие виды спорта очень знают, уважают, разбираются. И для спортсменов это огромный стимул. И многое чего доказало, что можно в таком возрасте с семьей, с такими медалями еще и иметь мотивацию бороться. Спасибо тебе за такой пройденный путь. So our trip to Kazakhstan comes to the end. That was a nice adventure, full of amazing stories of our heroes, beautiful landmarks, endless steppe, wonderful traditions and delicious cuisine. Thanks also to my team. They did their best. Sometimes
The conditions for filming were extremely dangerous and the weather was not the best. But anyway, we did it. So, hope you like it. Stay tuned. Write down your comments and wishes. We appreciate it very much. This was Arsen Julfalakyan, United World Wrestling Asia and Coach Traveler. Stay with us.